Привет, друзья! Меня зовут Павел, вы на моем канале о каминах, и сегодня, как я обещал, мы приехали на свой объект. Этот камин мы строили 5 лет назад, 4 года где-то люди уже им пользуются, и я сегодня с большой радостью расскажу, как все это дело работает. Вот, в том числе, очень коротенько мы посмотрим каминную топку. К слову, это Armatop Heat. Более подробный обзор на нее в описании. Там есть ссылочка, переходите, смотрите. Вот, сейчас горит первая закладка. Я немножко подожду до второй, потому что прогреется облицовка. У меня с собой есть пирометр, мы померяем температуры. И я думаю, что вам будет очень-очень интересно. Как вы видите, камин в современном стиле. Вот, дизайн выбирала внучка уважаемых хозяев. Мне нравится. А вам? Пишите в комментариях. Пока горит первая закладка, я расскажу, как вообще устроен этот камин. Как уже говорил, каминная топка Armatop Heat, это стальная топка, футуровка с шамотом, вполне очень хороший камин. Вот, выбрали именно вот эту модель 70/50, потому что мы посчитали, что для этого помещения этого достаточно. У нее номинальная мощность 9,5 киловатт, и что еще хорошо, у нее минимум на 4,5. То есть она, по идее, будет хорошо работать даже на двух поленьях. Ну, я в принципе знаю, что так оно и есть, но я вам обязательно это продемонстрирую. Как мы строили? Основание у нас из газосиликатного блока. Там у нас находится уличная стена, и оттуда мы провели линию притока воздуха на горение. То есть весь воздух на горение мы берем с улицы. У каминной топки 70/50 это 150 патрубок. С таким вот основанием вообще не было никаких проблем это сделать. Места достаточно. Облицована она плиткой, керамическая плитка, даже, наверное, это ГРЭС. Это ГРЭС. Часто люди спрашивают, а можно ли плиткой облицовывать? Да, плиткой можно, вообще проблем нету, это даже приветствуется. То есть плитка без проблем выдерживает высокие температуры. Вот горит первая закладка, я возьму пирометр, даже померяю, сколько здесь. Вот здесь 75 градусов. То есть уже около стекла 75 градусов. Поэтому помните, когда вы будете у себя строить камин, здесь должно быть что-то не горючее. К слову, к топке уже не подойти, прям обжигает. Значит, вот эта вот плиточка, здесь достаточно глубокая ниша, но она не для того, чтобы посидеть, а скорее больше декоративное, что-то поставить. Отмечу, камин работает в, скажем, и конвекционном режиме, и в режиме излучения. И, значит, воздух комнатный, который прогревается, он затягивается именно вот сюда. Вот здесь вот там достаточное расстояние, чтобы топка не перегревалась, чтобы она хорошо остывала и тем самым грела помещение. А выходит воздух горячий из этой решетки. Вот она уже чувствуется, что там горячий воздух. К тому же есть еще дополнительный канал горячего воздуха. Мы потом поднимемся на второй этаж и померяем пирометром. Вот в этой вот конструкции над камином там еще есть один канал. И еще канал в комнату за камином. То есть камин стоит практически в центре дома, и воздух выходит еще дополнительно в две комнаты. Тем более, что важно, он выходит на второй этаж, потому что если бы мы не сделали выход на второй этаж, то ему не так просто было попасть, потому что вход на второй этаж в противоположном конце дома. А так он напрямую раз и все. Он уже на втором этаже. Вот этот вот короб мы строили из шамотного кирпича Ша-6. Мы его склеивали на ребро, ставили. У него толщина 4 сантиметра. Я померяю. Он еще не прогрелся, на это нужно время. Но сейчас показывает 37 градусов, здесь будет меньше, 33.
Но мы дождемся второй закладки, и когда будет гореть вторая закладка, я померяю еще раз. Греется весь вот этот вот фронт. Вот здесь вот все полностью, и вот эта вот сторона тоже греется. Скажем так, эта сторона не столь важна для отопления дома, потому что она греет в стену, но шамот здесь очень важен как вообще накопитель тепла. То есть он как минимум участвует в накоплении тепла, и когда камин перестает работать, то от него еще долгое-долгое время идет тепло. Здесь мы стену строили немножко по-другому, поскольку мы знали, что тут будут дрова. Тут идет стена из газосиликатного блока. Он внутри, естественно, изолирован кальций-силикатной плитой, но эта стена, она не прогревается. Это было сделано специально для дров. 27 градусов сейчас. А здесь 36. Что это за покрытие? Это печная штукатурка. Этот камин штукатурился, затягивался специальной сеткой, штукатурился и сразу моделировался. Все достаточно просто. Вот. И идея была такой, чтобы был фактически белый камин и из плитки пьедестал. Этот дровник клиенты уже сами сделали. Вот здесь достаточно много дров и очень удобно. Специально оставляли нишу, потому что знали, что рано или поздно здесь появится вот такой вот дровник. И я когда продавал этот камин, я говорил, что хорошо, когда некоторая порция дров хранится в доме, потому что тогда они гораздо лучше горят, да? Они более сухие и лучше подсыхают. Как вы видите, камин не до потолка, не было в этом абсолютно никакого смысла его строить до потолка. Более того, я обычно людям говорю, что если у вас камин не до потолка, да, с одной стороны это пылесборник, бесспорно, вот, но в доме вообще много горизонтальных поверхностей, которых можно к этому отнести. Но с другой стороны, зато на этом потолке он медленно, плохо, но прогревается. На нем можно подсушить какие-то травки, не знаю, грибочки. Он гладкий, он уже не шершавый. Сейчас я померяю его температуру. 31 градус здесь. Топку мы ставили на кирпичи, мы ее чуть-чуть приподнимали, и когда вы даже если сядете в противоположном конце комнаты, вы там не увидите ничего, кроме вот этого вот бортика из плитки. Я померяю температуру решетки. Так, он показывает 40 градусов, а вверху больше 90 градусов сейчас. Да, уже очень активно дует тепло, это очень сильно чувствуется. Я нашел маленький листик, вот он такой вот в состоянии покоя, а если его поднести к решетке, то он отклоняется и очень сильно. Вот так вот он отклоняется, видите? Такой поток серьезный достаточно. Пока камин горит, я хочу немножко померить температуры именно на топке, потому что люди часто спрашивают, что горячее. Так вот, здесь в принципе горячее все, в том числе и вот этот вот рычажок, который уже 130 градусов, то есть к нему уже не дотронуться. Рукоятка тоже. Так, рукоятка. Рукоятка 170 градусов, то есть ее голой рукой уже не взять. Ромотоп вместе с топкой поставляет вот такие вот рукавицы, и ее можно открыть только с помощью, если руку одеть в эту рукавицу. Вот. Первая закладка догорает, как видите, горит спокойно, никаких проблем не было вообще с растопкой. Футировка уже начинает чиститься, каминный зуб уже желтый, задняя стенка наполовину почистилась. Воздух прикрывается одним регулятором, при этом клапан стоит на входе приточки, вот, и поэтому он равномерно и сверху, и снизу прикрывается равномерно. Вот если я вот прикрою, то огонь тут же начинает тухнуть. Но все равно немножко продолжает гореть.
потому что топка устроена таким образом, даже если вы полностью перекроете, производитель сделал небольшие отверстия в клапане, чтобы все равно немножко кислорода поступало, потому что на активном горении перекрывать полностью воздух — это небезопасно. Очень горячо. Мы еще на эту каминную топку положили верхнюю аккумуляцию. От боковых отказались, боковые не заказывали, но на верхнюю клиенты согласились для того, чтобы камин после того, как прогорит, оставал подольше. И это работает. Мы находимся в комнате за камином, это хозяйская спальня. Как я уже говорил, здесь тоже мы поставили решетку. Она регулируемая, можно закрыть и открыть жалюзи. Вот, теперь я померяю температуру на ней, и здесь показывает 65 градусов. Хороший напор, не такой сильный, как в комнате с камином, но есть. Плюс еще в этой комнате находится ревизия дымохода. Мы просто поставили чугунную дверь. Да, это не супер красиво, но, ребята, у нас в Беларуси есть большие проблемы с хорошими ревизионными дверями. Зато эта дверь надежно закрывается. Она ее никогда не выбьет давлением. А такая история иногда происходит, когда в дымоходе нарастает давление и находится самое узкое место, и зачастую это бывает именно ревизия. Вылетает как пробка. Так, поднимаемся на второй этаж. Вот это дымоход, а к нему небольшая пристроечка для того, чтобы вывести горячий воздух на второй этаж. Мы так очень часто делаем, очень удобно, поскольку здесь обитают внуки, тут какие-то пазлы, наушники лежат. Решетка 17 на 17, она тоже с жалюзи, можно перекрыть подачу воздуха. Вот я покажу даже вот на моей бумажке. Она в состоянии покоя. Чуть-чуть проходит воздух, потому что плотно она прям совсем не перекроет тоже, но в целом в состоянии покоя. И вот теперь я открываю, и вот видите, как она отклоняется. На второй этаж я уже прям чувствую, что здесь погорячее будет воздух, чем в хозяйской спальне. Там все-таки горизонтальный участок в 40 сантиметров. На второй этаж ничего не мешает воздуху идти в большем объеме. 70 градусов, в принципе, температуры похожи. Где-то 80 показывает. Спрашивают клиенты, как вот это место отделывать. Лучше всего, конечно, чтобы это было что-то не горючее, да? Вот, потому что нельзя воздействовать на горючие материалы температурой выше 85 градусов. Ну, здесь, скажем, такая пограничная температура. Вот, поэтому вот здесь короб, он из гипсокартона. Вот, он покрашен. Возможно, скажете, так а как же на первом этаже в хозяйской спальне обои? Ну вот там как раз таки температура значительно ниже, там воздух выше 70 градусов и не прогревается. Вот, но желательно, чтобы вообще дымоход, значит, пространство вокруг решеток, чтобы оно было все из негорючих материалов. Это подрешетник, это специальный переходник, чтобы выйти из круглой трубы на квадратную. Мы делали здесь разводку жесткой трубой металлической, спирально-навивная труба 125 диаметра. Естественно, она в изоляции, ну а вокруг гипсокартон, как я уже и говорил. Все работает вплоть до того, что даже глубокой осенью второй этаж можно не топить, этого воздуха достаточно, потому что напор, повторюсь, тут такой очень сильный, очень мощный напор. Ну что же, камин работает, вторая закладка у нас горит. Очень красиво горит. Как вам? Напишите в комментариях, вам нравится, как работает этот камин или нет. Мы сейчас померяем еще температуры, просто интересно, насколько прогрелась облицовка. Потому что мы же не забываем, что тепло еще и воздухом уходит от камина. Поэтому на прогрев кирпича уходит немножко больше времени. К тому же кирпич сам по себе инертный, поэтому условно в первый час тепло от облицовки вы не получите. Но зато
когда огонь уже перегорит, еще много-много часов вы будете ощущать это тепло. Не знаю, там до 40 градусов она будет остывать до вечера. А хозяйка мне подсказывает, что и на следующее утро еще будет немного теплая облицовка. Не забываем, что там у нас еще лежит аккумуляция сверху на топке. Здесь обогрев происходит и воздухом, и излучением. Это очень комфортно. И вот в этом месте, где находится камин, ну, здесь немножко даже микроклимат другой, то есть другой способ передачи тепла. Итак, меряем облицовку. Самое горячее место традиционно над топкой, ребята, 95 градусов. Пожалуйста. 55 по центру, ближе к решетке 50. Так, что у нас сбоку? Здесь 39, но это кирпич, он прогреется, поверьте. Просто прошло где-то 1,5 часа всего лишь. Это не так много. 45. Так, что на этой стенке? Возьмем напротив топки, тоже самое горячее место. Здесь показывает 50. Тоже еще не прогрелся, прогреется, будет больше. Потому что здесь расстояние достаточно большое до кирпича, это тоже влияет. 44, 42. Кстати, один нюанс по поводу воздуха. Вот такой вот способ подачи воздуха, именно вот по фронту камина и спереди, это вот максимально эффективно. Максимально эффективно, объясню почему. Потому что камин обдувается воздухом со всех сторон равномерно. То есть это лучше, чем сбоку где-то. Я еще помню, на обучении были и нам говорили, вот если вот так вот будете делать, то камин прослужит прям долго-долго-долго. Сколько здесь за дровами, потому что здесь не должно быть высокой температуры, здесь дрова и должно быть безопасно. Я меряю. Так, вот где топка. Тут 27. Тут, возможно, кстати, это температура комнатная, потому что, я не знаю, очень жарко сейчас. Сколько? Здесь тоже 27. Ну и здесь 27. Собственно, чего мы и добивались. Плитка перед камином очень горячая. 115 градусов. Что говорит о том, материал перед топкой должен быть обязательно не горючий. Я буду с вами прощаться. Я надеюсь, вам понравился наш камин. Он такой, с одной стороны, современный, но с другой стороны, как бы и обычный, то есть он не отталкивает от себя, он такой уютненький. Я знаю, что клиентам очень нравится этот камин. Вот этот дровник здесь замечательно вписался, его разрабатывал сам клиент. Напишите, пожалуйста, в комментариях, понравился ли вам камин. Напишите, нравится ли вам вот такой вот функционал, чтобы камин грел не только воздухом, но еще и излучением от стенок. Я от себя скажу, что вот именно в таком функционале мы строим много каминов. Не половину, но процентов 30-40 строим именно так. На мой взгляд, это точно лучше, чем только воздухом отапливаться. Если контент зашел, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Всем пока!